со мной произошло э, такая ситуация меня мое руководство убеждало в том что все хорошо ребята идите в военкомат обновляйте данные мы будем делать вам бронь мы вас вытащим повесток никаких не будет прислали списки с э, военкомата что в течение 48 часов явится для обновления данных также начальство сказало, что все будет хорошо, это просто для обновления данных. Для того, чтобы мы тебя поставили потом на броню. Я пришел в военкомат киевский, кстати. В 10 утра вышел в 5 вечера с боевой повесткой. В военкомате никак не хотели идти на уступки только боевая повестка только с этим условием ты выходишь отсюда иначе ты отсюда не выйдешь естественно я подписал документы я получил боевую повестку на что мое руководство сказало все будет хорошо мы решим этот вопрос мы тебя поставим напротив через день нашего сотрудника фельдшера скорой помощи 4 подстанции с улицы Якухы которые числятся в базе. Брошуку забрали на ВЛК, сделали ему ВЛК и забрали в учебку. После этого сказали, что мы уже ничего не решаем. Каждый сам за себя, ребята. Кто получил повестки, тот получил повестки. Все. Никаких возможностей нету. Сегодня на собрании нам и вроде бы как начальство разъяснило эту ситуацию, Таким образом, что э, сам военкомат, либо Министерство обороны, они многими там оперировали э, инстанциями, не дает эту бронь. Якобы они посылают э, списки людей, эти списки просто заворачивают. Заворачивают и не объясняют причину, по которым не дают экстренной медицинской помощи критической инфраструктуры Одессы, бронь. И теперь, в принципе, работа этой структуры под угрозой. У нас много частных фирм, но не все могут себе позволить вызвать частную скорую, которая стоит от трех тысяч. Мы ездим и к детям, и к взрослым, и к пожилым, и к психически нездоровым людям. Мы обслуживаем всех. И мы не нужны этому городу, получается. То есть ни в кого не мая брони с в швидкоя? Сейчас, насколько я знаю то ни в кого.